Мы остановились в пойме реки Шаро-Аргун у родников, которые выходят прямо из скального образования и заполняют с собой два озера. Малое озеро у реки пойме Шаро-Аргун и большее озеро, вот здесь вот у беседки его видно. Водится большое количество форели здесь. Люди много раз говорили, что сюда приходят, конкретно ловят рыбу. И сейчас попытаемся по небольшому мосточку пройти на другую сторону. Это у нас, кстати, один из наших работников, Ислам, наш доблестный водитель сегодня за рулем УАЗа Патриот. Профессиональный мальчик, хорошо водит. Это вот такие вот ручьи мощные, которые выходят из-под горы. Это, кстати, полностью ручей. Все это родниковая вода течет из-под горы. Вот сегодняшний день, 1 января с утра, мы решили поехать, осуществить поездку экспедиционную. Подготавливаем это направление для развития горных маршрутов и заодно туристического горного поселка. В таких вот интересных местах будут проживать наши туристы, посещать такие вот родники. Вот. Планируется создание мест для моржевания, купания в холодных родниковых водах и заодно, скажем так, лечение кумысом. Есть такие планы, как говорится. Стадо конское уже закуплено. С лета начинаем работать. Очень интересные, красивые места. Сейчас как раз проходим к реке Шаро-Аргун. Небольшая каменная тропинка. Снег есть, но он тает. Не такой особо большой наст. Достаточно сырой. Вот мы вышли как раз к пойме реки Шаро-Аргун. И с той стороны видно огромное количество родников, которые впадают в реку Шаро-Аргун и создают как раз водный массив, который движется в сторону города. Такие вот прекрасные места. Горы Шаройского района, водораздел Шаройского района. Мы попытаемся пройти дальше каменным мощным основанием, которые, возможно, в старые времена когда-то эти камни скатились с гор и остались здесь у реки. Сейчас немножечко снимем их поближе. Будет очень интересно. Река рядом шумит, грохочет. Может быть, меня даже плохо слышно. Но, по крайней мере, картинка здесь просто потрясающая. Вот такие интересные места. Кстати, под ногами среди камней достаточно часто встречаются окаменевшие моллюски, и как малого размера, так и крупного размера. Если сейчас посмотреть, возможно, даже смогу найти один из них. Не надо забывать, что территория Чеченской Республики находится на территории большого старинного океана. Был такой океан Тетис. Сейчас он не существует, конечно. Вот ребята наши, которые сегодня в экспедиционной поездке с нами находятся. Вот обратите внимание, с той стороны огромное количество родников впадает в реку Шаро-Аргун. Идем дальше. Идем дальше, смотрим. Приток мощный родниковый есть. По скальному образованию спускается. Надеюсь, я здесь не навернусь. Потрясающие места. Камни, обросшие мхом. Своеобразный горьковатый запах гор. Просто потрясающее место. Посмотрите, какой родник мощный стекает. Прямо с-под горы. Не сверху, а именно из стены горы вытекает. Потрясающей красоты места. Ущелье по реке Шаро-Аргун. С вами, как всегда, был Аслан Гапаев.
руководитель компании Вайтур. До новых встреч, ребятки. До новых встреч.